Um, I think today the team we came out with a lot of energy. Uh, we had a bad game two days ago, and we wanted to redeem ourselves, so we came out ready to fight. Uh, today uh, you made a lot of work uh, on the glass, so you and your teammates. Uh, uh, you didn't lose uh, rebounds uh, for so much uh, do you think it was a key for the fortunate for today's game yes uh, because the last few games we had lost on the rebounds and today we made an effort to win because if the team usually who has the most rebounds usually comes out on top uh, yeah, Выиграть подборок, потому что в прошлый раз мы подборок проиграли, а, как обычно, команда, которая выигрывает подборы, выигрывает и игру. От есть? Все. Я, я. Довольны победой? Конечно, любая, любая победа это очень приятно, а победа над очень сильными командами это приятно вдвойне, а на выезде это в тройне. После матча с Донецком тяжело было настраиваться на эту игру. Все-таки не лучшим образом тот матч для вас сложился. Да, матч сложился не лучшим образом. И два предыдущих матча мы играли первые 20 минут что с Химиком, что с Донецком очень неплохо, но проиграли во второй половине. То есть после этого мы поговорили с ребятами, расставили акценты после поражений, что стало причиной поражений в тех предыдущих играх. и Пришли к выводу, что если мы избежим тех ошибок, которые были в прошлых играх, у нас есть очень хорошие шансы для победы. Особенно мы настраивались на третью четверть, которая, по-моему, тоже была нами выиграна. И очень переживали. И с особым настроем вышли на третью четверть, чтобы не повторилось предыдущего. Что, за счет чего все-таки Одессе сегодня удалось выиграть? Игра в защите, рывок во второй четверти, подборы или как вы считаете? Ну, знаете, я думаю, что совокупность факторов мы очень неплохо сегодня сыграли в защите. Все-таки пропустить сколько мы? 74 очка, да, пропустили. Вот э, такой хорошей команды, как сказал Маш, это дорого стоит. Плюс мы очень грамотно и умно сыграли в нападении. Мы не допустили того колоссального количества ошибок, которые мы допустили с Донецком. И после наших потерь Донец забил, мы посчитали, 26 очков в быстром прорыве. То есть мы смотрели, как хорошо бежит Азовмаш и акцентировали внимание на том, чтобы играть умно, не допускать ошибок, не давать шанса Азавмашу на быстрый прорыв. Ну и акцентировали внимание на подборе. Вообще хочу поблагодарить ребят, конечно, очень хорошую работу они сегодня проделали. Я горд, что мне приходится работать с такими людьми. Спасибо всем нашим болельщикам, спасибо всем нашим игрокам, всех поздравляю. Приятная очень победа.